Что делать, если ваш ролик натяжителя ремня генератора начал подсвистывать? Скидываем колесо, берем инструмент, отстегиваем фиксаторы и откручиваем пару звезд Т-20. И демонтируем наполовину локер. Вот так вот он прекрасно загибается и не будет нам мешать. Далее снимаем крышку с натяжного ролика. Берем ключ на 13 и ослабляем гайку. Откручиваем гайку полностью. Берем 55-ю звезду и вставляем в ролик. И при помощи ключа на 8 ослабляем. Пытаемся достать ролик, но он у нас не достается. Берем маленькую кувалдочку. Вот так вот немного отодвигаем двигатель, и ролик падает. В ролике уже что-то болтается. Аккуратненько поддеваем и снимаем сальник. Наблюдаем, что смазки нет совсем никакой. Промываем подшипник. Отмылся и шумит он капец. Поэтому заправляем его смазочкой. Я использую вот такую литиевую от Астрахим. Заряжаем сальник на место и идем устанавливать. Ролик натянул, идем проверять. Двигатель запустил, ну и вот теперь никакого свиста